Всем привет! В сети появилась информация, что компания Samsung уже разослала приглашение представителям СМИ на долгожданное мероприятие под названием Samsung Galaxy Unpacked 2021, которое, напоминаю, пройдет 11 августа этого года. Очень долгое время считалось, что на данном мероприятии будет представлен интересный во всех смыслах смартфон Samsung Galaxy S21 FE. Теперь же в сети появилась информация, что, к сожалению, так рано нам его ждать не стоит. Дело в том, что S21 FE выйдет в этом году, однако анонс состоится уже после мероприятия Galaxy Unpacked 2021. Но уже сейчас известны практически все технические характеристики данного смартфона. Основные фишки S21 FE — это 6,4-дюймовый AMOLED-дисплей на 120 Гц, мощный энергоэффективный процессор от компании Qualcomm, а именно Snapdragon 888, аккумулятор емкостью 4370 мАч, поддержка быстрой зарядки мощностью 45 Вт, One UI 3.0 на базе Android 11 из коробки и многое другое. А теперь поподробнее. С вами канал Техноум. Поехали! Первоначально хотелось бы уточнить, когда же все-таки нам ждать смартфон S21 Fan Edition. Дело в том, что в течение некоторого времени ходили слухи о том, что компании Samsung пришлось отложить выпуск смартфона, как я и говорил ранее, именно из-за нехватки микросхем, что наблюдается в данный момент по всему миру. Но в то же время, если вы знаете, есть такой инсайдер, как Эван Блас. Так вот, он утверждает, что Samsung Galaxy S21 FE все-таки появится в августе. Инсайдер также опубликовал в сети изображение всех устройств Samsung Galaxy, которые ожидается в Unpacked 2021. Среди них был и Galaxy S21 Fan Edition. Я думаю, должно пройти некоторое количество времени, только после этого мы получим точную информацию, потому что сейчас все очень запутано. Теперь я вам расскажу, что на данный момент известно про Samsung Galaxy S21 Fan Edition. Напоминаю, что гаджет совсем недавно засветился на сайте китайского центра сертификации телекоммуникационного оборудования. Из этого мы узнали, что смартфон будет оснащен достаточно большим экраном, а именно на 6,4 дюйма. Как сейчас принято во всем мире, дисплей будет выполнен по технологии Super AMOLED. Преимущество такой матрицы — это почти мгновенная реакция, сниженное потребление энергии при показе темных тонов, малая толщина, раздельное свечение пикселей. Также мы получим поддержку частоты обновления 120 Гц. Сообщается, что компания Samsung будет продавать в США и Китае версию смартфона Samsung Galaxy S21 FE на базе однокристальной системы Qualcomm Snapdragon 888. Данное решение показывает отличные результаты в производительном режиме. Это топовый мобильный чипсет, представлен в 2020 году. Процессорная часть включает 3 кластера. Одно ядро Cortex X1 с частотой 2.84, 3 ядра Cortex A78 с частотой 2.42 и 4 энергоэффективных ядра Cortex A55 с частотой 1.8 ГГц. В состав чипа также входит график Adreno 660. В чипсете интегрирован 5G модем Snapdragon X60. Также в состав чипа входит Wi-Fi 6E модем и Hexagon 780. Кроме того, в чипе имеется процессор обработки изображения Spectra 580. Встроенный контроллер памяти теперь поддерживает оперативную память LPDDR5 с частотой 3200. Чип производится по 5-нанометровому техпроцессу на мощностях компании Samsung. Производительность процессорной части Snapdragon 888 на 15% выше, чем у Snapdragon 865+. Встроенная графика Adreno 660 на 35% производительнее своей предшественницы в последнем упомянутом чипе. Конечно же, смартфон имеет поддержку сетей 5-го поколения. Ну и гордость компании Samsung — это, конечно же, основная камера. Смартфон Samsung Galaxy S21 Fan Edition по предварительным данным получит тройную камеру, состоящую из 12-мегапиксельной широкоугольной камеры, 12-мегапиксельной сверхширокоугольной камеры и 8-мегапиксельного модуля с телеобъективом. А вот фронтальная камера у смартфона выступает на 32 мегапикселя. Аккумулятор должен иметь емкость 4370 мАч. Смартфон будет поддерживать 45-ваттную зарядку. Стоит отметить, что такой кубик полную мощность заряда выдает только в том случае, когда заряд аккумулятора не превышает 30%. А как только это значение достигается, то мощность падает практически вдвое, до 25 Вт. То есть по факту 45 Вт и есть, но в реальности такая мощность
мощность выдается далеко не всегда. Такие зарядки отнюдь не дешевые. Цена такого кубика $50. Ожидается, что смартфон получит 8 гигабайт оперативной и 256 гигабайт встроенной флеш-памяти в максимальной комплектации. Совершенно точно новинка в лице Samsung Galaxy S21 FE будет работать прямо из коробки под управлением операционной системы Android 11. Основные фишки системы — это пузырьковые уведомления, всплывающие окна со снимками экрана, управление умным домом, переподключение к Wi-Fi, запись экрана, расписание для темной темы. Поверх системы будет установлен пользовательский интерфейс One UI 3. Габариты смартфона составляют 155 на 74 на 7,9 мм. Напоследок скажу, что для европейского рынка будет выпущен смартфон с процессором Exynos 2100. Это топовый мобильный чипсет с 3 процессорными кластерами. Одно главное ядро Cortex-X1 с частотой 2,9, 3 ядра Cortex-A78 с частотой 2,8 и 4 энергоэффективных ядра Cortex-A55 с частотой 2,2. В состав чипсета также входит графика Mali G78MP14, которая по производительности на 40% превосходит свою предшественницу Mali G77MP11. В чипсете интегрирован 5G модем. Чипсет поддерживает камеры разрешением до 200 мегапикселей или 2 32-мегапиксельные камеры, а также память UFS 3.1 и LPDDR5. Ну что же, ребята, на мой взгляд, Samsung Galaxy S21 FE будет действительно очень и очень хорошим решением в 2021 году. Самое главное, сколько будет стоить данный смартфон, потому что от цены зависит все. Но, как мы видим, мы получим достаточно неплохие технические характеристики. Самое первое, мы получим очень достаточно мощный производительный процессор, энергоэффективный Snapdragon 888. Второе, самое важное отличие от других конкурентов, это, конечно же, экран на 6,4 дюйма, на 120 Гц. Ну и, конечно же, аккумуляторная батарея на 4370 мАч, поддержка 45-ваттной зарядки. Конечно же, вы должны понимать, что компания Samsung на данный смартфон имеет очень много надежд. И это очень важно, потому что всегда компания Samsung делала деньги именно на А-серии. Как вы знаете, сейчас А52, А72 данные гаджеты продаются ого-го как. А вот серия S, на мой взгляд, в последнее время отошла на второй план, потому что все-таки смартфоны стоят очень много. А вот FE, на мой взгляд, заслуживает внимания. Ну что же, какой смартфон получится, узнаем чуть-чуть попозже. С вами был канал Техноум. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.